затяжной кашель после бронхита. То есть он был в течение 2,5 недель. Я сразу взяла вот такие продукты. Смотрите, здесь идет сироп для иммунитета Витамама. И вот такой корень Энерджи. Это из клеточного концентрата сибирской пихты. Это натуральное средство, природное, очень хорошее. Здесь вот покажу вот такие капельки. Их капаете в водичку, 2-3 капельки. И все. За 2 дня кашель мы вылечили.